Всем здравствуйте, дорогие друзья! С вами Екатерина Лобачева, Наталья Майоршина и Нина Глазер. Приветствуем вас на видеоканале о здоровом сне и отдыхе. Сайт сон58.ru про все рецепты здорового сна и отдыха. Нина, это вам. Сегодня у нас консилиум просто на животрепещущую тему, которая 9 лет лично меня и мою команду уже не отпускает. Про что мы сегодня будем говорить, девочки? Про скрип подушки Ассони, но почему же она скрипит? Итак, у нас у всех разные подушечки Ассони. У меня классическая подушечка Ассони 38 на 44 сантиметра. Мультяшка 38 на 44 сантиметра. А у меня подушка валик Ассони. И что вы думаете, у каждой из нас за эти века использования продукции были случаи скрипучих снежных подушек. И многие спрашивают, ну почему подушка скрипит? Во-первых, обратите внимание, исходно она такая псевдожидкая, анатомическая подушка для сна, отдыха и восстановления сил. И ее рабочее состояние затвердевать при контакте с телом, то есть когда вы на ней спите. Но напомню, что вы с ног начинаете использовать эту подушку. И у меня были случаи, когда подушка новая, воздушная, потом она затвердевает, и потом через какое-то время она начинает скрипеть. Мы обращались к разработчику этой продукции, то есть к Борисову Игорю Олеговичу, и спрашивали, скрип подушки – это брак или нет? Ну, во-первых, это не брак, уже хорошо. То есть брак – это когда вот эти швы запаянные пропускают наполнитель. Но такого у нас, в принципе, на практике, наверное, лет 5 уже нет, поэтому с производством все хорошо, возвратов нет, все нормально. Но бывали случаи скрипучих подушек из-за, первый момент, когда человек очень плохо себя чувствует, у него масса проблем по здоровью, и энергоинформационные ненужные структуры, они попадают вот в этот наполнитель, и через какое-то время подушка начинает скрипеть. Удивительно, что она через пару-тройку месяцев перестает скрипеть. То есть, возможно, это есть проблема со здоровьем на энергоинформационном плане, возможно, это излишняя влага при производстве, например, даже 1% влажности в внешних условиях, он играет роль. Но если мы будем ждать, когда же у нас там летние дожди пройдут, бывали такие летние периоды, что дождливый, да, то будет очень большой простой в подушках, то есть у нас будет дефицит подушек, и на это компания тоже не может пойти. Но бывает такое, что человек очень потливый, и несмотря на то, что здесь водоотталкивающая наволочка, все равно частички влаги попадают в подушку, и начинается скрип. Но он, как правило, проходит. Наталья, расскажите о своем опыте, когда у вас, или у ваших клиентов были скрипучие подушки, что с этим делать? У меня 8 лет, вот я пользуюсь продукцией 8 лет. За все это время была у меня подушка вторая, которую я после, по-моему, 3 лет использования первой подушки, я приобрела вторую подушку под голову новую, потому что все равно проблем по здоровью хватает, и потенциал подушки все равно уже не такой, как первоначально. Поэтому мы года через 3 под голову, это наш компьютер, мы приобретаем новую подушечку. И вот вторая подушечка как раз у меня, она скрипела. И скрипела где-то, наверное, несколько месяцев. А потом прекратилось все это. Ну, первое время как-то было это не очень комфортно, да, потому что я тоже не знала, почему вдруг первая у меня подушка не скрипела, а вот вторая почему-то начала скрипеть. Потом это все прекратилось. И вот буквально валик, который я использую уже года 3, наверное, вот буквально неделю назад, я очень сильно, у нас жара стояла, я просто, вот я не знаю, может быть, еще и какие-то проблемы вытаскивались, вот я просто обливалась потом, а у меня валик всегда вот поверх подушки классической Ассони, я кладу еще под шею валик, мне вроде как чуть повыше, да, и вот этот валик у меня тоже просто начал скрипеть, может быть, из-за того, что вот много было пота, я его положила на подоконник, солнечный день, и вечером вот этого скрипа уже не было. Вот сказать, что это, наверное, все равно никто и не объяснит. И многие люди просто говорят, а я и не знал, что... Я думала, вообще так и можно, что это... Вот клиенты говорят, что я думал, так и должно быть. Говорят, меня это вовсе не напрягает. Некоторые говорят, что кремний, он считывает информацию и наше состояние, и психологическое, и на тонком плане. Это тоже влияние может оказывать, потому что либо я понервничала, либо я кому-то что-то пожелала. Есть у нас такие люди, как жить на высоких вибрациях, никому не желать плохого, жить в гармонии с собой, с окружающим миром и нести в этот мир добро. Может быть, что-то человек понервничал, или что-то на эмоциях сказал, да? Либо что у ребенка испуг какой-то был. Может быть, действительно, ну что еще у ребенка может быть? Страх какой-то, испуг. И это тоже повлияло, может быть, на подушку. Но самое главное, вот как молодой человек написал, он же говорит, что он ее кладет на подоконник, и она снова превращается в жидкое состояние. Поэтому я считаю, что это не брак. Ну просто, мне кажется, нужно пережить этот момент. Я считаю, что это не брак какой-то. Ну смотрите, дело в том, что когда подушка Ассони лежит под ногами, особо так без разницы, скрипит она как снег или нет. Но когда она под головой и действительно вот дискомфорт от вот этого хруста, то это может прям реально напрягать клиентов. Поэтому я как складодержатель говорю, если у меня на складе такая ситуация вот была, да, было у меня пару случаев, мы возвращали подушки эти в компанию, и нам компания их меняла, да. Но у Нины есть своя история со скрипучестью подушек. Нина, вам слово, расскажите, как вы это преодолевали?
Ну, мы с подушками Асония живем уже 5 лет и спали с мужем вот на таких классических подушках Асония. Но она немножко, как бы казалась мужу, низковата, и он все время капризничал. И 2 года назад, когда мы были на презентации в селе Батрак, Каменка в Пензенской области, он увидел вот эту подушку Валик. Говорит: ой, а что это такое? Я говорю: вот это подушка Валик. Он говорит: слушай, я хочу такую. Ну как отказать любимому мужчине? Приобрела я ему эту подушку, и он начал на ней спать. Ему очень нравилось, что она повыше, чем классическая подушка. Но он, когда спит на подушке Асония, он очень сильно потеет. И вот, видимо, это все-таки оказало какое-то влияние. Через некоторое время подушка у него это сильно начала скрипеть. Вот как будто бы идешь зимой по морозу, по скрипучему снегу. И он так это отказался, смотрю, не стал пользоваться. Я говорю: да почему не пользуешься? Мне не нравится, что она скрипит. Хорошо, подушка отдохнула какое-то время. Но мне стало жалко, что же она лежит такая одинокая. Я решила ее приспособить под себя. Некоторое время она у меня тоже скрипела. Ну, буквально несколько дней. Потом все. Потом подушка скрипеть перестала. Я говорю: слушай, она больше не скрипит. Если хочешь, забирай обратно. Он видит, что я вроде пользуюсь. Ну ладно, давай я ее тоже заберу. И вот так она перестала скрипеть. Я не знаю, что с этим происходит. Может, действительно от того, что человек очень сильно потел. И еще вот моя лично вторая версия. Там же находятся вот такие маленькие-маленькие круглые шарики. Они пока не притрутся между собой, может быть, появляется вот этот скрип. А потом, когда они уже привыкают друг к другу, становятся какими-то более такими гладкими, и перестает скрипеть. Вот я так думаю. Мое мнение как пользователь. На самом деле версий, правда, много. Кого-то это беспокоит, кого-то нет. Но как удивительным образом появляется этот скрип, так вот на нашей практике он удивительным образом вот и исчезает. У нас были случаи, когда новую подушку человек приобретает, еще одну, да, он тоже начинает в этом пространстве скрипеть. Дело в том, что подушки Асония, все изделия на основе кремния, нашего вот наполнителя, они считывают еще с пространства. Да. Негативные структуры вот эти, они чистят пространство. Может быть, где-то геопатогенные зоны есть, может быть, предыстория этой квартиры не очень хорошая. То есть есть то, что подушка чувствует на энергетике. То есть это стык видимого и невидимого. И поэтому, ну, такое, скажем, общее наше заключение: если вы взяли новую подушку, это доставляет вам жутчайший дискомфорт. У вас, может быть, раньше были подушки, которые не скрипели. Ну, вот, например, я как складодержатель, я готова обменять вам с согласия главного офиса. Да, то есть нужно принести подушку или отправить ее из другого города в Орел. Как только Орел через 2 недели рассматривает эту заявку и отправляет мне новую подушку, я вам ее без проблем выдаю. Это вот мое мнение складодержателя. Вот. Так что, друзья, уже приехали за подушками Асония к нам, бежим, заходите на наш сайт, подписывайтесь на наши инстаграмы, они сейчас будут появляться здесь. И, конечно же, ждем вас в наших рядах. И пусть скрип будет... не мешать вам отдыхать на подушке Асония. Я считаю, что если подушка новая, действительно, если вам дискомфортно, пусть вам ваш складодержатель поменяет ее, если это вас сильно напрягает. Но из нашей практики практически у всех этот скрип проходит. Да, это временное явление в нашей жизни. Дорогие друзья, эффект от самого изделия Асония сильно больше, чем дискомфорт от скрипа, поэтому только вам решать, на какой подушке спать. Выбирайте удобный себе формат, мягкую, повыше, классическую, и делайте свои заказы. А мы, ваши консультанты, готовы вас проконсультировать на многие годы вперед. Просто многие всегда ищут какие-то внешние, извне причины. А вот мне кажется, нужно немножко в себе покопаться и посмотреть, что, может быть, я что-то не так делаю, может быть, причина-то во мне, а не в подушке. Или в наших мыслях. Да. Да, то есть это повод меняться в лучшую сторону. Так что мы все пережили скрипучесть подушки, и вам этого желаем. До новых встреч, дорогие друзья. Екатерина Ловачева, Наталья Майоршина и Нина Глазер. Всего доброго. До свидания. Пока-пока.